Мы сейчас на перекрытии нашего первого этажа, и уже отсюда открывается красивый вид, полностью вид на море с одной стороны. Если обратить внимание, то у нас гора Демирджи с другой стороны. Очень красивый. Думаю, что с эксплуатируемой кровли второго этажа будет еще круче вид. Уже сосны нам не будут мешать. Полностью будет обзор на 360 градусов. Красивое место, красивый объект с шикарным видом на море.